Васная, Чеве киянин? Чеве знает, что уже стоит? и когда пометили пропасть? Ну, а, а, вообще-то я проживаю в Киеве более 10 лет. Вот. А, узнал я в районе 11 часов, когда милиция снимала показания. Вот. Ну, конечно, я шокирован по поводу инцидента, который произошел. Вот. Дело в том, что мы примерно видели и слышали, как даже работала бензопила. И есть даже свидетель, который видел, как со стороны Грушевского в районе 30 человек с профессиональными видеокамерами и девушка, заведя внизу бензопилу, они поднялись сюда, спилили, спиливала девушка молодая и убежали вниз. Вот все происшествия. Я шокирован. Я считаю, что таких людей нужно законодательство у нас ужесточать и вандалам, я считаю, что нужно делать Вообще, расстрел или повешение. И причем это публично. Нужно наказывать жестко, чтобы не было повадно другим. О, она его не строила, она ничего, палец о палец не сделала, а бензопилой спилила. Вы знаете, сколько часа и роки Windows стоит? По-моему, с 2004 года. когда была помаранчевая революция, по-моему, в 2004 или в начале 2005 -го года его установили. Как жертвам тоталитарного режима, да? Наверное. Я Я не могу вы... уточнить. Максим меня зовут.